Ви бачили коли-небудь 7 мільйонів квітів одночасно. Вдихнути аромат мільйонів тюльпанів пропонує вам компанія Тартус Тур. Привітайте королеву Нідерландів з днем народження. Круїз Весняні малуті на комфортабельному теплоході свіс Корона з 28 квітня по 7 травня. На вас чекає Нідерланди, Бельгія та Німеччина. Незабутня екскурсія у знаменитий парк квітів «Кьокенхоф» та чарівний брюке. Тартус Тур. Жуковського.

Вітаємо вас в прес-клубі Одеса. Спорт наближаються ювілейні 30-ті Олімпійські ігри в Лондоні. Де, в деяких видах спорту ще не визначилися з учасниками Олімпіади. Попереду кваліфікації, але наша сьогоднішня гер героїня з путівкою до Лондону вже визначила ще торік. Катерина Карсак, майстер спорту міжнародного класу, з легкої атлетики. Катя здравствуйте. здрастується. день. ви тільки приїхали з які були в роболів'ялці та чемпіонат України зімні пальоки? атлетики. Расскажите, пожалуйста, о своих результатах и о последних впечатлениях. Ну, у нас так в этом году, в, этой, в эту зиму сложилось, что были такие низкие температуры. И подготовиться должным образом не получилось, наверное, у большинства спортсменов в нашей стране. И я заняла второе место с относительно небольшим результатом. Но мы вели борьбу на 55-56 метрах. И в последней попытке выиграла девочка с Донецка, и я как бы стала второй. И у нас всегда, всегда с ней напряженная борьба. И вот наконец-то она вышла после травмы уже в этом году будет работать в полную силу, потому что два года назад была травмирована. И на то время я была одна, ну на Украине как бы, Из да, на уровне, потому что за мной был результат только. 52 метра, это было второе место на Украине. И, будучи в, наверное, очень хорошей форме, психологически было себя очень тяжело реализовать, когда ты выходишь в сектор, и ты ведешь борьбу сама с собой. И понимаешь, да. что ты готова на очень большие метры, но это очень тяжело. Вот когда нету, никто тебя сзади не подстегивает. Вот, мы сейчас будем уже вместе с ней как фамилия, бороться. С это Наталья Семенова, Наталья Фокина Семенова. Кто сегодня, если не в Украине, то по крайней мере составляет такую мировую плеяду? С кем вы, как правило, встречаетесь на соревнованиях с представителями каких стран? Сегодня это уже фактически мои одногодки, те девочки, с которыми я начинала метать, потому что уже все взрослые уже ушли, закончили, и вот остались те, вот с которыми мы встречались на самых самых первых соревнованиях там в 2000 году. Это Германия, это Хорватия и очень даже неплохие китайцы. Ага. Да, да, китайцы, две девочки из Китая. Расскажи, пожалуйста. Как начиналась твоя карьера, да? То есть метание диска не самый популярный вид спорта. Возможно, в детстве чем-то увлекалась, возможно, не получалось что-то, да? То есть вот в школе, например, может быть какие-то азы уже были? <связывая> Он у меня совсем не был популярен <связывая> этот вид спорта. Я никогда не хотела. Я, я бегала 400 метров, 100 с барьерами, наверное, до 13 лет и так как папа тренер по диску по ядру и мне все говорили тренера и даже друзья тогда ты посмотришь ты будешь метать диск я никогда ага. мне не нравилось вообще и когда там папа у меня ну давай после тренировки там своей придешь мы просто с собой поимитируем и я было даже такое что просто собирала вещи и уходила настолько мне не нравилось вот ага. и потом как-то это мы с подружкой э -э -э, пришли уже к папе на тренировку и так раз, два и как-то ум нормально ничего так летит. И первые соревнования прошли и я где-то заняла по-моему призовое место. Год протренировалась и попала сразу на чемпионат мира среди юношей, младших юношей. И там тоже было уже четвертое место, было 16 сантиметров от третьего места, я не дотянула чуть-чуть. И оно так подстегивало. И так понравилось. И оно уже вошло в привычку. И мне понравилось м -м, видеть этот полет диска. Расскажите о семье mm -hmm. и о том, что родители вам передали. Чем вы гордитесь в них? Да, мама метала диск, И когда я выиграла чемпионат Европы, она сказала, ну все, ты побила мой рекорд. Mm -hmm. Какой рекорд у мамы? У мамы 63 90 что-то такое а вы тогда поставили а 60, я до да, 64 40. 40 где в отличие от украины популярный метание диска где его хотят <с развивать в катаре очень популярен так складывается что у нас нет мотивации для тренеров нет мотивации на украине и очень много тренеров уезжают. и сейчас такая ситуация что у нас в Украине буквально два тренера осталось, вот э, уровня европейского, ну, мирового да, уровня окей. осталось буквально два-три тренеров И при, предложили, когда папе предложили поехать, то есть он как бы не раздумывая согласился. Он работает в спорте высших да, достижений, да? Да, да, он... и проработав, он с марта месяца проработал в Катаре, и его ученики заняли уже э, золото. Взяли золото на арабских играх и бронзу в, в ядре. Угу. Вот, как Но в Украине он оставил своих амбициозных детей. Да. Вас, Павла Корсака, да как, как вы тренируетесь с Юрием Белоногом? И насколько ваши родители все-таки издалека оказывают влияние на ваш тренировочный процесс? А, поначалу, когда он только уехал, я думала, что это будет легко так как, в принципе, уже 10 лет было положено спорту, и есть там какие-то наработки. Но спустя две недели, вот как он сразу уехал, две недели первые это была вот просто паника. Я, я не понимала, как это приходить на тренировку, чтобы не было никого рядом, кто бы мог подсказать тебе. То есть я думала, что это все будет ну, легко. И стала мама приходить на тренировки, папа под четким руководством он писал планы. И каждый вечер у нас был отчет по скайпу, что там как, вплоть до съемок на тренировке. Вот, потом, ну и так вот мы с мамой проработали до конца сезона. А уже на этот сезон как бы решили, что будет контролировать Юра, потому что ну, иногда нужно где-то и заставить. Вот, все-таки он как-то тоже знает. Как он работает с Юрием Белановым? Нету нету никакого такой вот напряженной обстановки. Он всегда он хорошо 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 хорошо. Он говорит скучная тренерская работа. Стоишь в углу и только говоришь хорошо хорошо. Расскажите о своих братьях и сестрах. Вас много настоящая династия. Брату 24 года. Он тоже метает диск мастер спорта. И сейчас вот мы вместе с ним отобрались на зимний чемпионат, на зимний кубок Европы по метанию в Черногории. Вот 4 числа поедем уже туда. Тоже он сейчас ездил к папе, он там тренировался с ним, то есть папа его готовил. Думаю, что планируем и на Олимпиаду тоже вместе. Скажи, как в Одессе обстоят дела, то есть уже сказано, что уезжают тренеры, а есть ли молодежь? Ну, то есть вот на стадионе Динамо проезжаешь иногда, смотришь, детки бросают, толкают ядро, диск, метают. Как вообще обстоят дела, насколько вот в десятках это измеряется или в единицах, может? Ну, наверное, это измеряется в единицах, потому что у нас это настолько непопулярно, то есть ну, нужно что-то для этого делать, чтобы чтобы дети шли на стадионы. Ведь легкая атлетика, она, ну, она бесплатна, да, то есть здесь ничего не нужно. То есть ты взял кроссовки, ты пошел тренироваться, и там ты себе смог выбрать, ты хочешь прыгать, высоту, бегать, метать. То есть для себя может человек выбрать все. Ну, как-то вот у нас Uh -huh. А представительство, скажем, на чемпионатах Украины на уже в вашем возрасте на взрослых, то есть оно в сотнях или это узкий круг людей измеряемых десятками? Ну Там вот. Вас. Сколько вас было в Ялте? В Ялте мы метали вместе все женщины, молодежь и юниорки. Uh -huh. Всего про четырнадцать человек. То есть mm -hmm. Так мало, да? Да. Но это определенный стимул, правильно. Начиная заниматься метанием диска, можешь попадать да, э, в да, сборную конечно. Украины, выезжать на соревнования. То есть, куда обращаться, если хотят девочки, мальчики попробовать метать диск? Кому? Во сколько? У нас, у нас, у нас это да, такой. это единственный стадион Динамо. Как развивается карьера? Ну, если я правильно понимаю, из статистики, то э, такая самая высокая точка как бы карьеры была в 2007 году, когда вы стали чемпионкой э, Европы среди молодежи, и тогда же поставили свой личный до сих пор непобитый рекорд 64 метра 40 сантиметров. В последнее время, я так понимаю, что были неудачи. Э, с чем связываете и как попытаетесь выстроить вот эту вот кривую удач неудач а, ну после чемпионата Европы и, и когда я выиграла ну была такая мысль ну вот сейчас я уже буду метать но как бы не все так просто потому что начинаешь заниматься спортом, и ты доходишь до какого-то пика, и потом идет стабилизация вот этого движения, меняется качество тела, техника, все это шлифуется, шлифуется, и как бы вот уже потихоньку мы начинаем опять выползать наверх. И, ну, я думаю, в этом году это рекорды будут эти побиты, потому что, да, есть уверенность, и мы над этим работаем. Каков болельческий фактор? Вот у нас на соревнованиях по легкой атлетике, увы, из зрителей, Мама это только тренеры и да. родители. Да. Там как выглядит собственно стадион на легкоатлетических соревнованиях и в частности у вас на секторе? Ну, конечно, все на высшем уровне. Это рай для метания, просто. Вот если бы у нас хотя бы где-то был один такой стадион соревновательный, это было бы супер. И э, независимо, вот да, с какой страны ты приехал, э, люди очень поддерживают, и видно, вот болельщики, они приходят, берут автографы, ждут тебя с фотографиями под э, под гостиницей, там вот какие-то вот. Угу. Какая-то не за горами все-таки конец карьеры. Ну, еще немножко, еще немножко, потом все-таки он наступит. Планы на большую жизнь вне спорта уже построены. А, ну, скажем так, что на следующую Олимпиаду я, наверное, хотела бы уже ехать туристом. В Бразилию Ту все-таки карнавал. Да, туристом. Тренером. Я не знаю, тренерам есть. Ну, наверное, не тренером, потому что это очень тяжело и угу. не знаю. Студентка и физвоз еще. Туристка-студентка. Ну что ж, спасибо большое. Не будем задерживать. Желаем успехов, желаем хороших болельщицких секторов. Желаем, чтобы фотоаппараты фиксировали только ваши победы. Ждем, конечно, хороших новостей с разных соревнований, включая Лондон. Спасибо. Це все на сьогодні. Катерина Керсак була в прес-клубі Одеса Спорт. Якщо вам завжди замало спорту на інтернет-порталі, адресу якого ви бачите на власних екранах, ви завжди знайдете його. До зустрічі. Відкрити для себе незабутній світ осінніх морських круїзів посередиземномор'ю з Одеси на лайнері MSC Opera. Колекція трьох морських круїзів вже восени від Tartos Tour в круїзі Панорама Середоземномор'я, Україна, Турція, Італія, Хорватія, Греція. Унікальна атмосфера, вишукані страви міжнародної кухні та маса розваг для усієї родини. Діти подорожують безкоштовно. Подорожуйте з Tartos Tour. Жуковського 32. телефон 420 в'їть 122 Живий енергією футболу